сейчас это... Вот Полина. Всем привет, Полина еще раз. Вот у нас тут кострище горит. Сейчас он разгорится. Это больше, чем в тот раз. Тут 2 слоя. Так тут маленький кострик. Вот мы еще будем делать лаву. Лава у нас будет. Вот, смотрите, это еще просто разгорается. Это еще просто разгорается. Вот эти верхние ветви еще будут гореть, когда будет полноценный костер. Вот такой у нас в прошлый раз был. Вот такая печка. Даже меньше печки. Вот это уже целое кострище. Опять сосиски жарим, сосиска грыза вперед. Мы не всегда сосиски жарим. Но, наверное, уже скоро. Ну, лето же. Скоро. Я вот сейчас это без рукавки. Вы, наверное, меня видите. Ну вот сейчас он разгорается еще. Что-то. Давай уже. Ой. Ну так как-то вроде. Ой. Что-то моя капалка не хочет подгораться. Капалка гори. Ой. Капалка взяла эту в руки. Давай, капалка, что-то не хочется гореть. Давай, гори. Да. Как хорошо. Как хорошо. Ой, не надо на меня. А что на меня огонь хочет? Давай. Отойди оттуда. Блин. Спасите меня. Полину накрыло. Мне помогают, потому что Полина не умеет делать капелку. Такие громкие звуки огня. У нас еще дома все спят. Ой, вот так должно оно. Бум-бум-бум-са. Бум-бум. А, это из-за пакета. Подписчики, можете смотреть, вам не жарко, но меня печет. Я понял. О, сосиска. Держу. Держу, она, наверное, не держу. Вы, наверное, все видите, да? А вот я плохо вижу вас через камеру, потому что я же на улице. Мне через камеру плохо видно, а вам хорошо, вы же дома смотрите это видео, явно не на улице. Потому что на улице вы просто бы это, вам самим жар бы почувствовать. Если бы вы были бы нашими соседями, а они опять там дымовуху устроили. Может, это Полина, которой мы целый пакет подушки игрушек подарили. Дайте я. Он мне папа поджигал, потому что я сама же дров не наколю, и все пальцев наколю, потому что... Ну, еще он поймал 3 шмеля и 100 миллиард пчел. У меня там это целая мобил. 100 миллиард мобил, как звонят. Ой. Я устал держать. Здесь у нас все равно бассейн будет летом. Я сниму видео, кстати, как мы с братиком купаемся. Так что не пропустите, это летом, правда, будет. А 4 свое что-то будем выкладывать, а я эти буду выкладывать. Нет, ну это я весной. Весной у нас это время костров. О, пошла жара. Ой, что делать? Ветер нападает. Ветер нападает. Просто заболела? Лечимся. Тепло. Согревает. Да, уж согревает, согревает. И вылечивает еще как. Мы делаем такой костерчик. И поближе туда мою палку. Ой, блин.
Это еще палка какая-то. Еще вот эти деревогрызы были в этой палке. Мы дерево России сожгли, березу. Пук-пук. Так прикольно взрывается. Кто вообще создал приложение YouTube? О, костром запахло. Только Паулина уже тут супер дымовуху сделала. Ой. Ой. Блин, почему... Эта палка такая тяжелая, пусть в костре будет. Пап, я эту палку в костер кину, чтобы она и так была. Ну, пусть тогда так будет. А что, как ее? Вот так. Ой, блин. Как? Я так буду снимать. Нормально. Если вы поняли, то тут такое ощущение, будто вода плывет. Но это у меня уже, наверное... Вот как вы понимаете, вот тут был пакет. Вы, наверное, видели до этого палку. А вот какой был до этого костер, стал вот таким. Я же говорю, кострище будет. Ну, мне папа сказал, что кострище. Да ровно черно-белые стали. Зебра. Береза опять стала береза, только чуть-чуть другой береза. Да хватит на меня нападать, огонь. Он теперь так будет бум-бум-бум. Может, там же пакет побыл. Затем как, вы знаете, пленку, только это увеличим звук в 3 раза. Вот это вот мне сейчас слышится. Реально. Лук. Красный лук какой-то тут. Не будем его есть. Там еще что-то. Пап, давай уголька подкинем. Пап, давай угля подкинем. Не хотим угля. А, этот костер быстренько догорит. Папа, я травы подкину. Не надо. Мы тут мою раскраску сгорели. Ладно, наверное, хорошо видно. Мне очень хорошо. Вы сами видите, что тут происходит. Вот она реально как пленка какая-то стала. Так, я сейчас держу камеру, и на меня огонь летит с бумагой. Так, ветер, ты издеваешься надо мной? Я тебя не могу убить никак. Вы еще видите там, как в печке, когда она разгорается, старинный такой, типа на углях печки. Вот там, видите, там еще такой красный внутри меня огонь. А так, круто. Она покликалась уже, перекликалась. Где королева огня? Огонь на меня хочет напасть. Но я стою у дерева, я молодец. Ну, точнее, за мной дерево. Вот дерево за мной. Так, костер. Ой, блин. Вы знаете такую попытленку? Вот вам это тоже напоминает. Тут никто у нас не щелкает попытленку. Это в ускоренном времени или в громченном времени. Типа, а это огонь.
Ну вот, видите? О, супер дымовуха, круто. Кутя, кутя, кутя. Ой, не надо мне зарить. У нас как раз две бочки. Это, ну, с ледяной водой. Ты земли. Ну, хватит. Ой, блин, нападают. Сосиски жарятся. Сосиски жарятся. Ну, не сосиски. Да-да, ничего не было. Короче, вот, смотрите. Ой, костер опять меня хочет меня поджарить. Вот так будет 100 лет гореть, что ли? Ну, а, наверное, закончить съемку. Аж надоело. С вами была Полина. Всем пока-пока.